Сегодня у нас обзор корабля. Ой, забыл. Это я рендер. Сегодня у нас обзор лего корабля. Так вот он выглядит. Я вам покажу все его функции. Он не сломал какой-то. Так, первая функция мне больше всех нравится. Он умеет стрелять. Я вам сейчас докажу. Если не верите. Сейчас. Ой. Сейчас докажу. Вот так вот. Вот так вот он стреляет. Вот сейчас мало покажу, он чуть-то на пол упал. Вот так вот. Потом найду. Вот он вот так вот стреляет. Вторая функция. Он умеет... У него есть, короче, сундук. Вот эту штуку. Мачту убираем или... все. Так, вот сейчас сундук достану. Надо вот эту штуку убрать. Вот сундук. В этом сундуке я вам сейчас покажу, что там какая-то вот такая синяя штука. Вот такая. Синяя это, наверное, алмаз, а серенькая камень какой-нибудь. Так, обратно ложим. Что она не закрывается. Понял почему. Сейчас. Все. Закрылось. Вроде бы. Так. Теперь нет. То вот так вот. Да ну, блин. Короче. Я потом закрою. Я пока сундук сюда поставлю. Функция номер 3. У него крутится штурвал. Сейчас опять эту штуку убрать надо. В разные стороны. Вот так вот. Функция номер 4. У него есть двери. Ну, вы, наверное, их не видите. Я вам потом на экран поставлю. Потом поставлю на экран. Так, функция номер 5. Это даже не функция. У него есть вот такие вот штуки в бочке. А бочка рядом с мачтой. Там есть пистолетик и меч. Пистолетик я недавно положил. Вот так вот. Сейчас. Вот так вот. Так, обратно ставим. Не знаю, я пока эту функцию ставить не буду. Функция номер 5, я не знаю какая, но сейчас вот такая вот. Все понял. У него есть тут коричневые штуки. С двух сторон. Сейчас я вам покажу, что они могут делать. Открываться как ступеньки. Вот так вот. Потом обратно. Вот так вот. Вот так вот. Функция номер 6. У него есть якорь. Только
пока он неуправляемый будет. Его можно снять. Там якорь. Ну все, это видео получилось очень коротким, хотя я сейчас еще одну какую-нибудь функцию. Самая прикольная функция, которая мне больше всех нравится. Вот такая. На этой штуке есть еще попугай и фонарь. Я вам все это покажу поближе. Вот фонарь, который цепляется, а вот попугай. Фонарь можно обратно прицепить, а попугая тоже. Попугай сидит на какой-то штуке, тоже, какой-то палке. Так. Функция номер 6. Тут была сетка. Она у меня где-то тоже лежит. Вот тут вот сетка была. Вы, наверное, ее не видите. А крюк видно, может. Тут вот была сетка. Я сейчас сниму крюк. Его даже от сетки даже ничего нет. Вот он крюк. В него цеплялась сетка. Или за нитку сетка цеплялась. Функция номер 7, наверное. Ой. Номер 8 или 9. У него есть на мачте вот такая вот штука. Короче, сама мачта. У нее есть флаги, которые крутятся. Пиратский и королевский. Все. Видео это закончилось. Сейчас. Под конец я сейчас все уберу. И сундук. Сейчас сундук что-то не открывается. И эту штуку надо убрать. Кстати, мачту желательно убирать, когда открываешь, чтобы убрать сундук. И вот это убирать. Что разлетелось? Жалко. Ладно, потом соберу. Сундук я не буду закрывать, потому что его не закроешь. Берем. Сейчас. Это был я, Рендер. Это был я, Рендер. Всем удачи, всем пока.